Слушай, а если ты родился глухонемым, то на каком языке ты думаешь? Ты можешь не начинать, я пытаюсь уснуть. Если ты невидимый и закроешь глаза, то можешь ли ты смотреть сквозь веки? Какая тебе разница? Спи! Подожди, а как губка впитывает в себя столько воды, если она дырявая? Ты уснешь сегодня или нет? Почему для каждого предмета в школе есть отдельный учитель, но от ученика требует, чтобы он знал все предметы идеально? Так, в этом есть смысл. Получается, изобретение лампочки было настолько хорошей идеей, что она стала символом хорошей идеи? Заткнись, заткнись, заткнись!